Всем привет, с вами я, Оля Бром. Так, стучит, время двери открывает, сердце успокаивает. Небольшой расклад. Стучит. Да. В жизни все было прекрасно, все было замечательно. Был мужчина, была удача. В данный момент вы хотите прояснить какой-то обман. А что двери откроют? Что двери открывает? Видите, что тут у вас страшно? Кризис. Вы впадаете в панику. Начинаете сомневаться. Начинаете сомневаться, что у вас все хорошо. У вас все хорошо, не сомневайтесь. У вас восстановится ситуация, вернется удача. К вам вернется удача. Принимайте, так и будет.